темный осколок 9, неживой рыцарь. Варш покинул оплот больше 10 месяцев назад и с тех пор ни разу не ночевал дважды в одном месте. Унылые просторы выжженных полей сменялись тоскливыми опаленными холмами, тут и там догнивали остатки деревень и городков, но общая атмосфера была неизменной, сплошь тоска сожженных войной земель. Если бы у его скитаний была хоть какая-то, даже самая надуманная и бессмысленная цель, то, наверное, все воспринималось бы иначе. Но он просто шел, поскрипывая ржавеющими доспехами, не видя конца своему паломничеству, да и не особо помню уже его начало. После стольких пройденных верст, потерянных смыслов и погибших целей, каждая разоренная деревня, накрытая черными тучами фей-трупоедок, становилась для бесцельного ржавого рыцаря не источником праведного гнева и светлой грусти, но просто очередной, едва заметной зарубкой на закаменевшей мертвой душе. К опушке гигантского и некогда величественного серого леса он добрался ближе к ночи. За спиной осталась деревня прелестного народа, выкорчеванная до основания и нанизанная на электроштыки легиона. В эти края не залетали даже трупоедки, так что Варш смог в полной красе наблюдать во всех деталях, что оставляет после себя электромаги, которым дали карт-бланш. Ему уже было в принципе все равно, где разбивать лагерь. На развалинах деревни, жители которых несколько дней без остановки, медленно и смакуя, насиловали и выжигали белым пламенем, или у стен воняющего трупной гнилью замка, но поселение прелестников он прошел без остановки, чеканя свой размеренный лязгующий шаг и глядя ровно перед собой сквозь узкую прорезь забрала. Обугленные фигуры древолюдов, застывшие статуями кучудливых поз, вздернутые на корнях родителей юные саженцы, раздробленные гигантские черепки и дома-горшки, и все это под плотным саваном белесого мертвого тумана. Даже для недоживого рыцаря это было слишком. Так что заночевать он решил под сенью леса, хотя и осознавал исходящие от него опасности. Впрочем, на самом деле ему уже и они были не особо интересны. Чудища полезли, как водится, чуть за полночь. Сперва робко, неуверенно, аккуратно высовывая хитрые мордашки, потом все наглее и настойчивее, изучая. Варш лежал на спине, закинув руки за голову, и смотрел на безмолвные одинокие звезды. Чудища, извиваясь и поскрежещивая когтями, ползали по нагрудному доспеху, клацали зубами по глухому шлему, заглядывали в узкую щель забрала, все как и сотни ночей до того. Он просто лежал. Почти не думал. Думать было больно и опасно. Ждал утра, время от времени проваливаясь то ли в полудрему, то ли в гипнотический транс. Когда небо начало окрашиваться в едва уловимый оттенок юной крови, Варш встал, закинув голову, постоял, любуясь гигантскими полуживыми деревьями, и шагнул в плотный мрак серого леса, продолжая свой неопределенный в пространстве и времени путь. Чудища уже ушли, но, как всегда, ненадолго.